Вот и конечный результат моего ремонта ручек. Значит, ту ручку, которую я раньше делал, это была левая ручка. Вот это уже правая. Левая немножко нехорошо получилось. Там вот этот рычаг вот так вот шатался. На правой ручке я уже учел то, что я делал. Я сверлил сверлом не 8, а где-то 7,8. И потом напильничком отверстие дорабатывал. В результате получилось, вот смотрите, как аккуратно и прочно держится эта вещь. Работает изумительно. Левую ручку я поставил уже на дверь. Дверь открывается прекрасно. Правую ручку потом поставлю, и все будет хорошо. Вот все, что я хотел вам рассказать о том, как я ремонтировал ручки двери.